Кстати, посмотри, как сделано. Николай вчера ходил, он заметил, что все это изготовлено на ЧПУ. Да, Каждый элемент видно, что вырезы вот. ну это презентовали технологию производства каркаса, потому что, кто знает, их несколько видов, и есть такой классический вид, когда с брусом работают, да, вот, особенно турецкая сейчас мебель, она вся вот практически такая. С виду вроде бы одно и то же, но тут вопрос именно долговечности, жесткости, наличия скрипов там и куча всего